Добрый день, дорогие Добрый друзья! День. Сегодня мы с вами встретились, и я очень рада видеть в зале тех людей, которые взяли ответственность за свою жизнь. Вот знаете, сейчас время победителей, потому что тот, кто понимает, что в такое трудное время нужно продолжать жить, улыбаться, радоваться и делать что-то для себя надеясь на то, что наше будущее будет прекрасным. И сегодня мы, как всегда, встретились для того, чтобы еще раз напомнить всем, что есть такая замечательная компания, турецкая компания Эрсак, которая подарила миру здоровье. И вы знаете, у нас у каждого есть свой выбор, и каждый себя оценивает в ту сумму, которую считает он стоит. А компания Ирсап уже 20-й год шагает уверенно по миру. Потому что это международная компания, которая производит продукцию нужную каждому человеку. И продукция эта основана на органической основе тавтологии немножко. Но смотрите, как бы мы заходим в магазин и видим очень много продукции, очень. Выбор широкий, яркие краски, красивые упаковки. Но не всегда мы думаем, а что же стоит за этими упаковками красивыми. И чем больше мы сталкиваемся с ассортиментом продукции, тем больше мы понимаем, что мы ищем что-то. Да? Ведь когда есть выбор, мы что-то ищем. А что мы ищем? Мы ищем, чтобы продукция была, ну, невредная, чтобы продукция приносила нам пользу. И вот компания Эрсак создала вот продукцию, основанную на органике, на том, что нам дает природа. И на сегодняшний день вся уборка в доме, уход за собой, красота каждой женщины и мужчины. Сохранение здоровья молодости захватывает вот этот ассортимент продукции. Компания себя зарекомендовала, вот, уже она входит в десятку лучших компаний по производству товаров повседневного спроса. И в этом мы можем убедиться, потому что компания имеет 43 международных сертификата. И на сегодняшний день компания имеет шесть своих заводов, потому что она является и производителем этой продукции. Она выращивает лекарственные растения на своих сертифицированных землях, выращивает органическим способом. Вот эти слова мы можем им не придавать значения, но они делают продукцию абсолютно безопасной. Если вы можете вспомнить в детстве, кто вырос в деревне, что наше земледелие да, в нашей стране, в нашей Украине тоже было органическим. Да? У нас были фермы в колхозах, и вывозили ну, навоз, да, что считалось удобрением, и не применялось столько химикатов, как сейчас, потому что земли, которые постоянно находятся в использовании, они теряют полезные минералы, полезные вещества, которые необходимы. А компания выращивает органическим способом, то есть не применяя синтетических удобрений химических. И имея шесть заводов по изготовлению продукции, компания еще имеет лабораторию, в которой работают ученые в которой работают биологи, в которой работают медики. Это для того, чтобы нас радовать постоянно пополнением качественной, хорошей продукции, которую мы можем использовать. И все это на основе того, что дает природа. Но высочайшие технологии, которыми пользуется компания, делает эти продукты доступны для нашего организма ну, почти на 100% усваиваемости мы помним когда мы лечили нас бабушки какими-то настойками отварами на сегодняшний день мы имеем в каждой капсуле просто здоровье вот суточная доза тех веществ которые нам предлагает компания она закрывает наши все ну, проблем. Про, про, ну, проблем у нас нет потребности по по да Поэтому сегодня мы настолько стали переборчивыми. Мы теперь не, ну как каждый уже смотрит, а что для него лучше. И вот компания нам дает такую возможность. Компания, имея 43 сертификата, является восточной страной, да, это восточная страна. У нее, кроме международных сертификатов, которые касаются всего мира, есть такой сертификат халяль. Это восточный сертификат который подтверждает, что то, что производит компания, оно абсолютно безопасно. Что же еще сделала компания? То есть компания нам дает шикарную продукцию. Компания заботится о том, чтобы наша окружающая среда была здоровой. Но компания еще думает и о нас, как нам сделать доступной эту продукцию. И компания создала такой маркетинг-план, который дает возможность даже будучи просто потребителем этой продукции уже удешевить ее в два раза. Как это случается? Прежде всего, компания предлагает нам бесплатную регистрацию. При, при регистрации компания уже дает возможность 20% скидкой, то есть оптовую цену нам дает. Плюс каждому заказу компания нам добавляет бесплатно продукцию из ассортимента, который она изготавливает. И два слова я скажу, как же все-таки зарегистрироваться. Зарегистрироваться вам поможет человек, который вас сюда пригласил. И на сегодняшний день эта компания международная, то один существует бальная система и один балл у нас 720 гривен это в нашей стране и чтобы активировать свой интернет-магазин потому что мы уже имеем интернет-магазин нам нужно сделать всего на два балла заказ и компания уже в этот заказ нам дает один подарок и чем больше мы делаем заказ тем больше подарков компания нам Добавляет в этот заказ. Начиная с 6 баллов, это уже даже бесплатная доставка. И если разобраться и сделать правильный заказ, то уже даже на этом уровне вы получаете продукцию, которая будет в два раза дешевле. Конечно же компания, конечно же компания нам дает еще большие возможности, потому что Понимая то, что органическая продукция она не может стоить дешево, производство очень дорогое, и сам продукт он э, ценный. И вот для того, чтобы он нам был более доступный и не только нам, а каждому человеку, который может приобрести этот продукт, зарегистрировавшись в компании. Существует еще квалификационная лесенка. То есть компания говорит, чем больше вы сделаете заказ товарооборот, потому что компания производит, и она хочет, чтобы ее продукцию покупала как можно больше людей. И вот если чем больше мы будем делать товарооборот, мы являемся рекламой нашего продукта, мы о нем рассказываем людям, люди откликаются и тоже хотят приобрести. Так вот, за эту работу компания нас вознаграждает. Чем больше мы делаем товарооборот, в течение двух месяцев квалификационный период это два месяца. За два месяца, если мы увеличиваем товарооборот, компания нам добавляет еще дополнительно скидку в виде 10, 15, 21, 27 и 33 процента. 33 процента это максимальная скидка. Понятное дело, что нам может повести. Да, вот у ну, меня человек такой вот, допустим, спокойный. Мне нужна продукция. Я, в принципе, планировала только пользоваться ей. Но я поделилась с соседкой, которая заинтересовалась и хочет здесь зарабатывать деньги. И она начинает бурно работать, у нее уже создается команда, так вот, а я же сделала определенную работу. Так вот, чтобы я не выпала из этой весенки, я должна проявлять свою активность. То есть как? Активность, вот личная активность, это человек, которого мы еще сюда пригласим. Так вот, если у нас 10% скидка, нам достаточно пригласить одного человека это равно будет каждый человек равен один квалификационный балл. Он и не идет в общий наш товарооборот, он просто говорит о том, что мы продолжаем работать. И, допустим, получилось так, что вы уже, у вас уже продукция накопилась, вам уже как бы много не надо. Вы можете, вы уже достигли, допустим, уровня большого. У вас уже есть товар, потому что Подарки, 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 у нас э, образуется какой-то запас товара. Вы можете или сделать, как подтвердить свою личную активность, или же сделать, вот, допустим, на уровне 33% 5 баллов, закупить продукцию на 5 баллов, или же просто пригласить 3 человека, зарегистрировать их, и вы тогда можете не делать заказ. Что такое 33%? 33% – это максимальная скидка, очень все стремятся к этому уровню, и это правильно, потому что, ну, вы же сами понимаете, если 20% при регистрации, и плюс еще 33% у вас скидка на продукцию, то у вас уже, а если вы сделали еще правильный заказ, то у вас получается продукция, в принципе, ну, практически бесплатная. А если у вас еще структура работает, потому что дойти до этого уровня можно только, если вы нашли единомышленников, с ними продолжаете работать, объяснять им, рассказывать и помогать им находить своих единомышленников, конечно же, это у вас уже структура. И вам вознаграждение компания начисляет за то, что вы каждый ваш человек сделал какой-то товарооборот, вы находитесь на каком-то уровне, так вот разницу между вашим уровнем и уровнем вашего партнера компания вам начисляет вознаграждение. И поверьте мне, тот, кто правильно построил структуру, и у него уже 33%, это минимальное, минимальное у вас вознаграждение будет от 5000 и выше. Но это не конец нашей ну, нашего э, роста лидерского и, естественно, зарплаты. Потому что вот с этого момента начинается бизнес. Когда у вас получается уже, у вас большая группа, кто-то двигается хорошо, кто-то чуть медленнее, но вы с ними со всеми работаете, вы помогаете каждому человеку во всех его вопросах, и вы знаете, эта работа очень творческая, это работа, которая ну, нас делает. Ну, во-первых, мы обучаемся с каждым человеком. Вот каждый человек в нашей жизни это учитель. И мы каждому находим, ищем подход. И находя подход каждому человеку, мы сами становимся, ну как сказать, э, мудрее. Мы набираемся опыта. И так каждый из вас, потому что у каждого вашего партнера будет своя небольшая группа, потом она будет больше, больше и больше. И вот здесь у нас после нашего уровня 33 процента у нас еще есть уровень бронзовый лидер кто такой бронзовый лидер это тот человек который смог воспитать вот таких вот пять лидеров 5 Поверьте мне, это большая работа. Деньги просто так не приходят. Очень многие люди ошибаются, что да, там зарегистрируйся, там ты, главное, водик-спонсор, он будет работать. Нет, не работает. Здесь настолько справедливый бизнес, но вы знаете, работа с людьми делает вас ну, личностью высокого разряда. Вот честно вам говорю, мы же разные. И когда ты умеешь с каждым человеком поговорить, кому плюс поставить? вам поставить. Потому что вы уже сможете с любым человеком разговаривать. А если в вашей структуре будет не 5, а 10 лидеров, 10 структур, это будет уже серебряный уровень. И так дальше. Это большие деньги, но это и большая ответственность прежде всего. Но когда вы постепенно, шаг за шагом, начинаете это личностный рост ваш, вот другими словами, он вас приводит к большому успеху, если вы не останавливаетесь. И у нас очень много литературы, вот она сегодня представлена, литература, которая, пользуясь ею, вы можете знать хорошо о продукции, а вот о построении бизнеса, по правильному общению с людьми, по... Ну, по вашему отношению к каждому человеку. У нас есть очень много школ, которые, опять же, у нас в телефоне обучение, оно абсолютно бесплатное. Вот сейчас приезжают люди, которые были на семинаре. Это очень хорошее мероприятие. Кто-то не может поехать, у кого-то есть какие-то причины, безусловно. Но стремиться к этому обязательно надо, потому что когда вы пропитываясь вот этой атмосферой, вы чувствуете себя достойными быть в таком сообществе. Что еще хочу сказать: значит, смотрите, компания не забудет не каждого из вас. Если вы, допустим, сделали какой-то небольшой товарооборот, и ваши ваши, ваши партнеры сделали. Вознаграждение у вас все остается в кабинете. Начиная с 500 гривен, компания выплачивает деньги. Если у вас накапливается уже в вашем кабинете столько денег, что вы можете оплатить заказ, то вы это смело делаете. Остаток денег будет переходить на следующий месяц, он будет дополняться новыми вознаграждениями, и вы из своего бюджета семейного уже деньги не будете тратить. Вот почему нужно достигнуть... Ну, ну, чем выше уровень, тем вам будет это. То есть товар тогда получается он бесплатный. Потому что ну, это ваша работа, это ваше удовольствие. Но из семейного бюджета вы будете даже семейный бюджет пополнять своими вознаграждениями из этого магазина. На этом я хочу закончить нашу, нашу начальную, потому что у нас сегодня замечательная тема. Компания производит продукцию, мы говорили уже о доме, об уходе за телом и волосами. И вот сегодня у нас замечательная такая встреча, которая нам откроет секреты и возможности нашей продукции. Здесь не показывала.